Соберись. Поворот. Мотокросс. Ну давай, ходу, ходу, ходу. Крапивичка. Какая-то дичь это. Ого. Я прям постарался на камеру. Фотоблогеров на одном квадратном метре. Дёртый в дыму. Ну мы так песок скоро уберем. Скоро весь песок уберем. Столько дрифта. Так, новое лежбище. Туру-туру-ту. На фан.
Смотри, сейчас будет налево поворот, потом выйдете на поляну, направо будет поворот. И по плитке выйдете на асфальт, и там, ну, между домами Добкина и тому подобных, выйдете на велодорожку. Ну, тут хоть проехать можно, да, пожалуйста.